Чи буде третя річниця війни? Початку війни, повномасштабної войны? Третья річниця повномасштабної війни в Україні. 24 февраля, две да. тысячи Третя річниця войны в Україні. Ох, понимаете, как бы первая карта говорит, нет, да, но в каких-то процентах она говорит. Здесь вот как раз-таки должно вот сейчас все складываться, да, вот то, что да. я вам говорила, если как все сложится... То, видите, идет неожиданное окончание войны. Просто неожиданно. А, оно, там... а оно складается, не поняла? Вот сейчас такая. трудно сказать. Видите, сейчас оно как раз таки складывает, она складывается. Угу. Но очень много идет противодействия этому, чтобы оно сложилось. Кремль угу. хочет действительно подвесить войну. Да. Эм, он направлен сейчас тоже на какую-то террористическую деятельность. Он направлен на то, чтобы убрать каких-то первых лиц, или же я уже много раз говорила первых лиц либо же каких-то политиков, mm -hmm. чтобы таким образом запугать, да, у них прям там список есть, mm -hmm. ну куда и Зеленский входит. И что с этого списка уже стерилизуется? Есть опасность, кучей? да, есть опасность yeah. что он может да, потому что там не только ну, как заказное убийство получается, yeah. там идет и отравление, то есть применяются все способы, будут применяться все способы. Mm -hmm. А, То не пытаем прилуки Черенизька область. Прилуки. Наташа, Наталья, Наталья пытая нас. Прилуки, не знаю, тут смотрите, будьте внимательны. Здесь опасность для детей идет. Угу. Как варианты. Поняли, я не буду, потому что здесь есть двойка, но они предупреждают, идут и работа ПВО, и все, еще раз. Видите, тут двойка выпадает, поэтому будьте очень внимательны. Все, что связано с детьми и любыми учебными заведениями на ближайший момент. Ну, вообще все, что связано с детьми. Пані Олена, ви згадали про атаку на торопець? Оце в місто Таропець, де велика наша багато безпілотників і що це викликало землетрус на Росії. Uh -huh. І наші глядачі питають а реально, наскільки це вразило? Наскільки це знищило велику кількість боєприпасів? Тому що це найбільша атака на склади боєприпасів, але наскільки це? як uh, вам сказать болючее для России ну это сильная втрата? я я я делала расклад на эту тему на своем да. канале и сегодня зачитывала их прессу для них да. это ну для них это нечто ну тут невозможно описать словами они официально на сегодняшний день признают потерю кинжалов что всех ну там пишется потеря кинжалов. Понятно, что, возможно, не всех, но уже, да, да хорошо, насколько это мы сохраним жизни. Да. Потеря там в количестве да. северокорейского северокорейского оружия там было очень огромное. И самое главное, что там были иранские ракеты, и угу. они это признают. И причем действительно по раскладу там, ну, понятно, что на карте не написано, да, чья чего производства, да, да. это ракета. Но там были ракеты, которые несли какую-то опасность для здоровья и с каким-то, ну и ну, для жизни людей, типа вот воздействие на психику, что-то типа химического там было. Угу. То есть, ну, но если учесть какой там взрыв, да, был. Да и землетрясения, то понятно. давайте по итогу, как мы правильно спросим. В результате, насколько это э, запасы российских, российской зброї? Выбор, Вот. То, что сказал, Ой, они в шоке. Именно то, что касается ракет. Угу. Ну хорошо, є. Ну, це есть... ну, такое, це дійсно найбільший склад, але ж ще є. Ну, а давайте так, нам питали вже глядачі, чи буде. Ми зараз подивимося, але оцей об'єм цього вибуху оцінюють в 30 кілотон. Ну, так, ну, да, це і навіть було з спутника видно, бо знімали картинку. Чи може це бути тим ядерним вибухом, про який ми говорили з вами не раз. Если выбух было видно, знаете, поднимался гриб, я там не знаю, что поднимался гриб, но все одно. Дело в том, что, понимаете, они вот этим своим, то, что выбухнуло, сначала же обороне в же, но меньше, да, да? там был да. слабо. Теперь, и тоже там же, опять же, северокорейские эти все было. Да. Сейчас вот оно там, и там показано, что их партнеры, да. Ну, они считают их за, ду... за дурачков. То есть, у них, ну, такое... Типа, мы дали, а вы... А вы, а вы... Ну, да, мы, мы их, мы их, это... Вы еще не рассчитались, мы вам даем, и, ну, то есть, поняли, да? Да. Они очень недовольны этим, ну, презрительное отношение. Ну, то есть, а понимаете, это, ну... А дадут еще, Пані Лена? Ну, они их разразумило. А что отримает Россия еще поставку зброї из Ирана, например? Получит, это... Ну, у них я делала расклад, там еще старая договоренность есть, поняли? По этой старой договоренности они должны да. что-то получить. Получит Россия... Ну, если Ванька дурак, то что ему давать? Знаете, как в этих касках <соргут> их? Ну, что нам его <соргут> Получит Россия еще... Друзья, каски, это не просто так пишутся. Срамно, <соргут> получит срамно еще оружие. Ну, там же Шой... Шойгу поехал туда, но он поехал, полетел накануне, до... угу. за день до этого. Начавичувал. Ну, что там, вот, могут додать, потому что вот эти ракеты, которые получила Россия, помните, она сто 100%, когда да. карты говорили, они по договору, но они дали не всю партию. Не всю, да. Вот но, могут додать, но с таким недовольствием, ну, угу. поняли, уже даже, ну... Но это уже не серьезно просто, да. а вот... потому что Иран говорит нам самим надо, нам очень самим надо, а вы, ж, ну, вы типа куда на фейерверке, ну тут карта такая, да, а вы типа из них делаете фейерверки. А вот Светлана Шпак пытается чи скоро, чи будет еще такой бабах на складах Рашки, чи будет, что проиграется? Давайте, давайте, я так отвечу, что вот когда я не помню, что-то спрашивали на вопрос, будет ли еще. Возможно, после это было после Воронежского. Бомба. Да. И там, как ты говорили, в скором времени еще их ожидает три мощных удара. Угу. Ну Рей. вот считается, один уже проигрался. Да. Еще два. Но это, смотрите, здесь еще есть некий момент, что здесь это может быть связано не только с украинскими вооруженными силами. Поняли? А, да, да, да. Даже так. Угу. То есть, а по раскладу на повторение этой ситуации Воронеж и вот этот Псков, да, Псков, yeah. Псковская область. Yeah. Ну там карты говорят, Бог любит троицу и более, да. То есть на, <laughs> на то, что, да. Друзья, я вам честно говорю, до нас ты нас брони наших петривает и воинских наших украинских, какие удивительно можно в эфир. Спілкуватися з вами ваш донат рятує життя. Я ще раз нагадую, будете постійно говорити. Рухаємося далі. Ми, городе, подивилися, що нам чекати в Криму? питає Людмила Скічко. Мабуть, вона в Криму? Кримчанка? Що завжди в, Кримі? Вообще, що в Кримі? Криму? Що завжди в Криму? Українському Криму щождать. Ну, будут они по-любому, видите, карта ухода идет. Будут уходить. Угу. Я уже говорила, что они осознают, что они будут уходить. Ну, э, Кремль же не может, чтобы. Ну, сейчас будет бавовна. Если да. мы говорим за сейчас, там будет продолжать бавовна. Да. Да. И она эта бавовна будет усиливаться. Ну, она не, не заканчивается, да? Мы про нее просто не, про Нет, она, она вот смотрите, сколько бы мы Крым не смотрели. Да. Эм, она заканчивается, пока, но может что-то оно изменится, потому что все-таки карта выбора есть, да? И угу. это неостаточный приговор и диагноз, который может сценарий, который может да. проиграться. Но они, они же когда уходят, они же после себя оставляют пустоту. Угу. Есть опасность подрыва, вот мы смотрели, может это воде, да, базы, да, да. да, и сами крымчане писали, что э, там в горах у них что-то есть, угу. какая-то база тоже. Ну, там же они даже сейчас продают, я читал, продают блиней на полу, ну, маятки люди будуют, как-то так дивно, да. Да, это самое, и, ну, короче... Може бути великий такий сильний взрив. А давайте ну, подивимося, чи, чи буде зміна, зміна влади в, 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 в Криму в цьому році ще до кінця року. Програтися. Какого там этот вот... Я забыла, кто там кто Ні, взагалі, от зміна влади. от Просто та десь дінеться і прийде нова, навіть може не російська байдуже. Яка. Просто не нова. Зміна влади в Криму до кінця 2024 року, не на власти. Угу. Mm -hmm. Тут тяжело сказать конец либо туда дальше. Но она будет по-любому, да, но да. Yeah. Ну, конечно, вот это у меня будет, бы, в принципе. Я так понимаю, что тут за аксенова идет речь. Давно на него показывает, да? Угу. Что его хотят убрать. Угу. Ну, с, с концами. Да. Здесь двойка в конце. Тобто, может быть, что с уже не будет, да? Угу. Ну, такая, ну, вы знаете, доля зрадники завжди одна. Друзья, ставьте лайк, поставьте лайк и почитайте запитание. Алена Алена, Алена Алена питает. Це не співачка. А може бути ядерний удар на російській території, тому що ми підемо на випередження і в момент підготовки туди шарахне. Тобто, дивіться, який був взагалі вибух на цьому складі? Ну, ми, ж, ми з вами говорили не раз, що в близьких областях до України є залежні ядерної зброї. Угу. Чи прилетить щось будь-що, що може вибухати в місце збереження? ядерка. Да ядерка. Ну, я просто сейчас я отвлекусь. Я... Вот они же этот склад, да. вот этот склад, они же его распиарили, да, как путинский да, склад. Певелся, боже. Да, боже. Суперзащита. Да. Ну, прямо бетон, супер. Бетон, бетон да. Бетон, да. И э, э, получается, что у них аналогичная защита там, где ядерное оружие, понимаете? Звичайно. А надивиться, что сейчас мы до этого питания пойдем, но выходит, что весь мир видит, что их зброя фуфло, Ніякого ні, нема в них ніякої зброї, тобто реально вони програються дуже важливо. Це ж навіть репутаційно вони не, не хорошо. Ну так я вже, вже скільки карти говорять, що Україна сорвала вот этот маскарад, кремлевский величия, да. обнажила сущность старої армії з конца унитаза, да? Да, да. там прочее, І сам сам блеф величия Росії, що у них все на понтах, у них да, все на, на обмані, у них все на аналогов нет. Да. В нищете да, в обиде, да, то они убить, да, кто скажет? Ну, да. а доля. При... Дивимся, Давай, чуть... Вы говорите, может прилететь что-то, давайте да. что-то, там, где у них ядерное оружие, там, где сберегается ядерное оружие, суперзащищенные бункеры ядерное оружие. Ну, да что то прилететь. Может, что-то ну да, смотрите, прям четко. Но это, смотрите, дальше здесь идет м, такая карта, которая говорит, что это, ну, не прямо, поняли? Вот, вот да. то ядерное оружие. Да, да, да. Это что, что-то связано, ну, с, вот с ракетами. Ну, не, то, просто, например. да, Шеки может не стык, но я просто поняла, на все говорят про ядерный выбор, но никто же его не бачил. Потому что его никогда <laughs> не было, кроме навчань, реально никто не знает, какой он будет. Да, ну здесь вот э, то, что... Ну это что-то не прямо, знаете, суперовское. Вот чтобы я вам сказал, что это мега. Рыб, да, да, да. Рыб. Нет, это что-то... Э, может такое быть. Вот такие друзья. А акция на украину в плены? Можем подариться? Ну это небольшое. Не... Нет, это что прямо так вот уж то, видимо, как они у них хранятся, да, где-то так вот. Да. Ну, если даже привожен, шел, помните, почти не дошел. Почти, ну, так хоть так сделали, чтобы не дошел, не Это, это же сценарий, они же там ну, свои изменили. Ну, змири, на Украину, ну, вот. вот это вот, что с этим. Мы говорили, вдруг другом как-то нет но Украина. Не, ну, вот на Украину, вот именно если мы говорим с этим сценарием, да. нет, тут... Эм... Тут видите, тут другой сценарий у них. Все-таки они, э, ну тоже, они ж пытаются сделать постановку и, скорее всего, они ее поставят, что-то выставив себя жертвой. Ну, угу. Поняли? Да, да, да. Или так-то? Нас это да. да. выпадало минулого раза, мы не что это самопародия. Да, вот постоянно карта, они що... видите, теперь они пытаются из себя выставить жертву. А давайте так, э, россиян выжинут зон. Ну, то есть, их не будет членами, они же не будут Ради нет, Безопасности. У такое было, 50 на 50. Ну, и уже говорят про Там це. же есть те, которые, там Китай же, да, по-моему? Ну да, кто с которые... ними дружит, конечно. Россию выгонят свою. Ну, чтобы ее там на гене было, Россию да. выгонят с вами. Ну, видите, все. Вот, чтобы однозначно сказать нет, она присутствует там за счет хитрости за счет большого вливания денег, большого да. вливания туда, за счет этого, естественно, такая политика у них озабоченности вечной. Ну да. Это а... Очень тяжело. Ну будут прилагать усилия. Тяжело mm. это на самом деле сделать. Ну Хотя, так. По что... Большому счету, смотрите, а по большому счету в том раскладе карты говорили, что просто надо всем собраться, объединиться да. и все вышвырнуть ее. Потому что очень много интриги, понимаете? Ну, да. Вот даже первая карта говорит, очень много интриги и обмана. Ну, в нашей страну не цены не забывайте, что это же не так легко сделать. Люди, ну, так. Створ... поэтому ну, вот тут вся, видите, где зарыта. Або новую организацию створювати, або ніякую. Ну, э с этой организацией по-любому, что она не будет... <laughs> Я уже говорила, эта организация уже давно карты показывает. Дожила свои. Да, Понимаю? Она не so... будет существовать в том виде, в котором она существует, потому что толку от этой организации вообще Ніякого. нет. Друзі, ставимо лайк. Пишіть запитання: українські виробники вперше можуть брати участь в тендерах коаліції дронів в Рамштайні. Я вас питаю: що Україна отримає від тої можливості, що вона може брати участь у тендерах коаліції дронів? Ну, это туда, на будущее, это больше туда идет. Да. Ну это какой... Тут не обязательно дроны в том числе. Тут еще какие-то разработки угу. э, очень классные, ну... Которые, ну, будут закупать угу. у нас. Ну, мы будем продавать, да, в да да, да. да? да. Окей. А, Марк Рюте станет... Э, керуючим е, генсеком НАТО, що це для України? Значить, вона От. вам? він з Нідерландів. Вони одні з перших дали нам е, ну не дали. а сказали, що дадуть F-16, е, і він стає генсеком НАТО замість Столтенберга. Що це яким це боком повернеться для України? О, ну, для Украины это достаточно хороший шанс, смотрите, mm -hmm. в этой войне. Даже дай бог. Mm -hmm. Да, это, ну, это правда хорошие mm -hmm. карты. Mm -hmm. Ну, опять же, сейчас, вот понимаете, я не знаю, как они, там же уже было, наверное, это. Опять это вот эта кремлевская нечисть. Да. Опять, ну яку-то інформацію вбрасувати. Ну поняли, ви да. що ти mm -hmm. мутить воду? Да, мутить воду. Але дивіться, президент каже, що він летить до, до, до Байдена на зустріч в 20-х числах о, з вірою в те, що Байден на останок, хоча він і хрома качка підбита, що він все-таки запросить Україну в НАТО, от не втрачає він надії. Чи Байден прикладе всі зусилля щоб запросити Україну в НАТО? Байден на последок своего президентства в США приложит все усилия, чтобы uh -huh. Украина вступила в НАТО. Приложит все усилия, чтобы она вступила в нато. Приложит все усилия, чтобы Ну, на, чтобы в НАТО, ну, пока тут тяжело сказать, понимаете, потому mm -hmm. что тут э, свой вот этот. Ну, что-то вот сейчас они мне, они мне раньше такого не показывали, я сама удивлена, э, какой-то он может сделать достаточно большой, ну, что-то хорошее, значимое да. для Украины. На Действительно, да, да что-то значимое для Украины, потому что тут Достаточно первые карты судьбоносные. Mm -hmm. И это, это не обязательно, что... Видите, какая-то... Мал... Смотрите, но ну, политика — это всегда официальная политика, когда Официально говорят одно, да, ну, да. продуманные заголовки, и а на самом деле все, что между строк и все, что об... Об... Да. обычно остается за... за кадром. Красиво и вот так. Да, и то, что оно как бы останется, поняли, останется э... больше за кадром. Угу. Может, на удивление, вот сейчас показывают может. Может, да? Боже, mm -hmm. Може, якісь гроші. Но это та... это что-то ну, что хорошее для України. Просто Никита пише, що це кредити, може, якісь гроші, зброя. Вполне э, оружие може бути, потому что там карта силы. Дуже господай Бог. Е, Рухаємося далі. Друзі, ставимо мерші лайки, пишіть запитання. Тут було дуже багато питань, ми наглядачі, якось ми ще про це не говорили: що про мовних інспекторів у Івано-Франківську вже згодили 74 людини, які будуть мовними інспекторами в місті і будуть відслідковувати, хто говорить українською, хто російською, хто суржиком, мабуть. Е, давайте так. Це, це, це реально так буде? Чи це якісь вкид, чи це якась маніпуляція? Це реально будуть ходити по вулицях Івано-Францію. Франкийска и подслуховывать... Ну, сейчас это не на часе, Дима, это же не на часе. Не, ну, ну, уже люди 74 штуки уже сгодились. Давайте дамо им еще шокеры, и за каждый за я русизм, который я вживаю, бити шокеры. Надо только раскачивать ситуацию, потому что надо не забывать, что на фронте наши ребята говорят... На разных мовах. Да, и на русском в том числе. Да? Мы это знаем. Так, что действительно в, Иване, в Иванов Танковском будет мовна полиция, да? Угу. Действительно будет мовна полиция. Мовна полиция. Действительно, мовна будет. Я не знаю, понимаете, здесь вот смотрите. Саша, вот такие карты выпали, Саша Аркан, yeah. Дьявол. Такое впечатление, это все делают на руку Кремлю. Uh -huh. Саша Аркан, Император, понимаете? Yeah. Это то, чем будет, видите, хитрый ход. Uh -huh. Это как бы все, ну смотрите, тут одни карты какие выпали, как будто это все делается на руку Кремлю. А по результату будет она работать, или нет? Матема, она какие-то Не знаю, не на повноважения, или просто собирать информацию, кто как говорит? Будет это полиция иметь... Или же правильно сказать, воспользуется, да? Да, и, да. Воспользуется этим, поняли? Да, вот да, воспользуется да, да, и начнет, начнет рассказывать. Вот это будет правильнее. Будет это, мол, на полиция все-таки он, Но она вот именно в том варианте, они говорят нет. Вот именно, угу. как мы с вами сказали. А наша гадачка пишет, Оксана, может это просто стосоваться даже сфер обслуговывания и шкил? Типа не просто для людей, а ну, там, понятно. де, там, де закон, що вони мають говорити українською. Ну, для виконання, так. Да. Вот це похоже. Это... Mm. Держу установи, школи, обслуговування. Вот це, да, буде. Mm -hmm. Так. Ну, по большому счету, ну, и, может быть, это позже, здесь карта выбора, поняли? Ну, вот угу. это ближе к теме, да, вот что вы да -да -да -да. сказали, установы, да, Выборочно. Да. Вот это ближе к теме. Понял, угу. друзья, ставим лайк, пишите запитания. Росія, Росії, ймовірно, готується саме до масової саме ракетної атаки. От сьогодні, вночі, і наша глядачка Людмила просить подивитися, Київ, давайте подивимося, чи готується на сьогодні в ніч, чи в найближчі ці дні, Росія до масованого обстрілу? Росія готується масованого обстрілу України. України. на планувала його? Угу. Массированный после последних событий. Обынуждена. В плане массированности, да. поняли? Ну, да. Фееричность. Вот этих прикрыть трошки, да? Ну, и будет абсолютно. Уход, видите, прямо четко, уход от плана. Были от планы. Але ж я просто честно кажучи, може це на грани фантастики, але уявіть, знищити 4-5 складів отак так, нема чим воювати людям вже, Все. И, ну, будет обстреливать Украину? Готовится она к обстрелу Украины? Ну, да, она готовится, но она уже тут агрессивно настроена. Но это, поняли, это... Ну, не так, как они хотели. Да, ну, я писаю Ольга, Ольга наша глядачка, что ну, что-то пошло не так. Да, они обеднели, видите, проблемы с ракетами. Слава богу. Ну, Слава... дроны, к сожалению, дроны, дроны, да, дроны, др... дроны, да. А дронів таке враження, що в них немеряно, да? прям Дрони, летить да. дуже багато. А Київ, давайте подивимося на останок, в Київ в найближчі дні. Ну не розслабляйтесь, бачите, вони зараз эм, ем, переходять на терористичну діяльність і опасність воздуху. Друзі, ставте лайк, я вас дуже прошу, пишіть запитання, И донат на сброне силы. Кожен ваш донат рятує життя. Киев, что за Киев, У них прям остается желание. Вот центр. Помните, вот центр. Да, вреда. центр. Да. Но ну, это все под вопросом, опять же. Даже желать не вредно, как говорится. Да, это да, даже по картам не... двойка жезлов. Желать не вредно. Ну, тут они, конечно, что-то мощненькое могут прицепить сюда. Mm -hmm. Ну, дроны здесь. Ну, то есть опасность есть, на ближе. Опять смотрите, дети видите? Да. Король мечей это, ну, как бы, высшее военное руководство, или же там башня Кремля. Цель дети. Да. Мы уже много на эту тему говорили. Это касается не только. Киева, Ugh. Киевской области это касается, потому что куда мы не смотрим, везде выпадают цель uh -huh. Ну, к сожалению, к огромному сожалению, оно и так уже проигрывается. Что слышишь, uh -huh. что туда, они да, метят, то туда, что связано с детскими установами. Вот такая. Вот такая, друзья. Бережите себя, бережите тех, кого любите. Пані Олена, вам за прекрасный эфир. Ми зустрінемося в наступний четвер. Друзі, дякую ще раз всім, що були з нами. Донатьте на Збройні Сили. Підпишіться на канал пані Олени Бюн, на мій канал. І знайте, коли ви підписуєтесь, коли ви донатите, коли ви пишете багато коментарів, ви підтримуєте нашу роботу. Пані Олена, дуже дякую вам за прекрасний ефір. До зустрічі. До побачення.